Сегодня на Украине отмечается 120-летие со дня рождения великого поэта Павла Тычины. Торжественный вечер прошел и в Террасполе, в украинском доме. Это не просто как бы, само по себе мероприятие, посвященное только этому, хотя это большое событие. Это еще и в ходе реализации определенного положения постановления Верховного Совета Украины максимально торжественной обстановке всем повсеместно эту годовщину отметить. Не только в Украине, там, где проживают украинцы. Павел Тичина, герой социалистического труда, лауреат Сталинской премии в творчестве, отдавал предпочтение пейзажной и любовной лирике. Вечер памяти поэта посетили сотрудники Тераспольского объединенного музея, кафедры украинской филологии, ПГУ, а также представители украинской общественности Приднестровья. Внимание гостей были представлены ролики о жизни и творчестве Павла Тычины. Его самые известные стихотворения читали для гостей, учащиеся Республиканского украинского теоретического лицея.